Сейчас я объясню. Зайды возле уголка рта, и на них ничто похожее у ребенка 7 лет. Чем убрать? Звездочка подходит? Нет, звездочка не уберет. А вот в случае, если давать ребенку по одной капле йода на одну ложку молока, а также смазывать йодом один раз. Вот смотрите, 10 капель йода на полстакана воды. Возьмите эту воду и смазывайте этой водой ребенку уголки губ. Также пусть принимает по 1 столовая ложка молока и 1 капля йода перед самым сном. Буквально 10 дней, и вот таких проблем с зайдами не будет у ребенка. Храп, там кто-то спрашивал. Храп вылечить несложно. На ночь необходимо выпивать 1 чайная ложка соды на 1 стакан холодной воды. Не нужно ее никак гасить. Выпиваете перед сном. Делайте это каждый день на протяжении хотя бы 1 месяца, после чего храп исчезает на много-много лет. Очень рекомендую, очень